Добрый день, мои дорогие подписчики, с вами я, Светлана Николаевна, и вы на моем канале Бабушкин YouTube. Как я обещала в предыдущем ролике, я вам сегодня расскажу и покажу, как приготовить очень вкусное лекарство от любого вида кашля. Для этого нам надо стакан молока, инжир сухой. Я его перед этим на 2 часа замочила в холодной водичке. Теперь промокнула бумажным полотенечком. Нам надо 2 инжирины. Сейчас мы их порежем. Уберем хвостики. Так, режем мы его на произвольные кусочки. И у меня уже стакан молока, доведенный до кипения, но не кипяченый еще. И туда мы отправляем наш инжир. Вот крупных 2 инжира, если мелкий инжир, 3 штучки можно положить. Порезали инжирчик. И теперь мы это горячее молочко с инжирчиком ставим на водяную баню на 10 минут. Так что сейчас я поставлю, а вы потом посмотрите, что будет дальше. Итак, прошло 10 минут, как наше молочко с инжиром стояло на водяной бане. Видите, порочек идет. Теперь нам надо это все отцедить. Сейчас мы это сделаем. Знаете, даже вот такие большие инжирины, даже много, 2 штуки на 200 грамм. Можно 1,5. Почему? Потому что густое получилось очень. Ничего, сейчас мы его отцедим. Желательно молоко купить натуральное. Может, на рынке у бабушек или где-то, если есть возможность. Ну, только не в целлофановых пакетах. Это вообще не молоко, непонятно что. Так, вот оно сейчас откапывает. Тут, собственно говоря, получается его не сильно много. Оно очень и очень вкусненькое, это молочко. Да, инжира много. Можно было 1,5 инжира положить, тогда и было чуть-чуть побольше молочка. Ну, не страшно. Это не самое смертельное, что есть у нас. Не самое страшное. Значит, вот это горяченькое молочко надо выпить. Но его надо обязательно пить только перед тем, как ложится спать ребенок. Днем ли, вечером. Вы эту можете процедуру сделать 2 раза. За 2 раза, поверьте мне, любой кашель у вашего ребенка исчезнет. Ребенок будет спать очень хорошо, спокойненько, без всяких проблем. Почему я отцеживаю? Для себя я тоже готовлю для себя. Я не отцеживаю, потому что это вкусняшка, очень вкусная. Но не все дети любят, когда в инжире там косточки мелкие попадаются, потом дальше пеночка образовывается. Вот так. И вот это молочко надо дать ребенку выпить, но в горяченьком состоянии. Если это более взрослый ребенок, можете дать ему выпить, ну, когда вы только приготовили, но оно уж уже все равно, вот, руками я его беру прекрасно. На вкус это, ну, очень и очень вкусно. Объедение. А когда ребенок еще выпьет и ляжет, поспит, это очень и очень хорошо ему помогает. Попробуйте. Вам не надо ни лекарства, ничего. 2 раза сделайте, но от силы 3 при сильном лающем сухом кашле. И ваш ребенок будет здоров. Здоровья вам и вашим детям. Всего хорошего.
Пишите, звоните, отвечу на все вопросы. И в следующем ролике я хочу вам показать, как просто с помощью не тяжелых упражнений можно избавиться от бронхита и бронхиальной астмы. Всего хорошего вам!